Всем привет! У нас началась осень, благоустройство. И вот эти вот большущие гортензии, которые стояли у нас во дворе, там вот в арке, будут пересаживаться вот сюда. И так что на следующий год вы все можете приехать, их увидеть, посмотреть. Но просьба, черенки не отламывайте, а то слишком много желающих отломать что-нибудь, выломать. Еще и говорят, что они так лучше растут, когда их ломаешь. В плане-то, когда воруешь. Вот. Поэтому как бы вот так. Роется клад сейчас. Не клад, естественно, будут пересаживаться вот эти вот. Сейчас покажу вам, что творится во дворе. Ладно, не буду мешать, а то я хожу тут с камерой, люди работают, а я мешаю. Хожу тут, все снимаю. Открыли ворота, видите, у нас. И начинается благоустройство. Активная. Будем менять концепцию такую внутреннего двора, а то уже пройти уже негде, везде зелень. Ну и всякие разные фронт работ. Смотрите, какие красивые цветочки. Вот таких на следующий год будет много. И причем не только такого цвета, а всяких разных. Махровых, бирюзовых, синих, фиолетовых и всяких. А сейчас идем в самое страшное место нашего двора. Я сегодня вспоминал, знаете, как фильм про Д'Артаньяна, этого мушкетера, когда вот Портосу там что-то показывал свои подвески, или как они там назывались. И он не издевался, Д'Артаньян, над Портосом, говорит: конечно, говорит, тыльную часть свою никому не покажете. Так мы вот вам показываем. Вот что тут творится, это ужас. Всякие блоки, тележки, все. Сейчас будем все это отсюда выбирать и думать, как что благоустраивать, чтобы было красиво и интересно. Ну, хотя бы можно было пользоваться здесь, пройти. Здесь уже планирую делать какой-то цветник зимний. Или я не знаю что. В общем, тут мне сейчас все подскажут. Надо красить и трубы, и все делать. Короче, наводить порядок. Как бы вот так. Маленький фронт работ. Ну, тут еще и само здание надо будет обустраивать, благоустраивать. Видите, там все еще. Видите, вон трубы на втором этаже, между первым и вторым. Это был большой попадос. После этого меняли все водоснабжение дома, потому как... Ой, в общем, не повторяйте ошибки. Ищите квалифицированных сантехников. Как бы так. Дорого уж больно вышла переделка. Кстати, кажется, Таша спрашивала, куда ведет эта калитка деревянная. Так вот, калитка ведет сюда, здесь стоят мусорные баки. И вот в летний период наши гости мусор прямо вот сюда вот открывает ее так торжественно и выносят мусор именно сюда. Есть у нас всякие грандиозные планы поднять, вот тут вот сделать большую церквушку, такую красивую, с колоколами. Но это дорого стоит. Поэтому не ближайший год, 2, 3, 4, 5, так как у меня совсем другие планы на будущее. Вот такой вот малюсенький вам ролик про нашу, так сказать, жизнь. Будем думать, будем делать. А я буду снимать, а все будут делать. Все, всем пока.